Ярослав Ромащенко. Что-то говорит по судейству. По-моему, довольно грузинские болельщики. Это Андрей Семенов. В Борисовской зоне. Ярослав Ромащенко. В центре смотрим, что происходит. Никогда не читал, как свою семью. Каждой ставкой. Да, Ярослав. Ждет, вероятно, судей. Идет Шеля. Георгий. Смазан в концовочке. Браво. Судья. Ромащенко показывает болельщикам. А футболисты Спартака обходят трибуны. И гонят на несколько далеко. Дина Хест, тренера и эксперты Глушаков и Шнякин. Если бы не Саша! Саня! Ольга Селихова. Сербия! Идет Олег Кремчук к своему персональному поклоннику, отдает ему футболку. Он с ним говорил перед матчем. Это известный болельщик, который следит за всеми португальскими командами. А это вот ребята уходят в Спартачи. Тимофеев. Красно-белая кровь. Руси! Да, недовольны люди. Недовольны. Вот так. Эсус. Микс.